Всем привет! Время час ночи, а у ребенка сопли и кашель, и каждые 15 минут ребенок просыпается, кашляет. И иногда это доходит до плохого. Вот вам мой совет. Берете луковицу, разрезаете на 4 дольки, засовываете это все ребенку в комнату, раскладываете и закрываете дверь. Вы увидите, что примерно через 15 минут кашель остановится, и ребенок хорошо проспит всю ночь, как и вы, собственно. Единственное, что с утра надо будет хорошенько проветрить комнату, так как запах будет не из приятных. В качестве спасибо принимаю лайки. Ну или подписки.